Приветствую всех рыбаков и любителей моего канала. Сегодняшнее утро я посвящу маленькой, но очень вкусной рыбке. Здесь называют его верховод, а так нормальное название это уклейка. Вот немножко поймал уже. Здесь уклейка не крупная, 2 густырочки попалась. Вот такая рыбка. Специально, чтобы насолить, навялить. В принципе, попадается ее много. Рыбачить буду все на той же речке Рось в Украине, приток Днепра. Но в шумках, так скажем, на порогах. Рыбы здесь очень много этой. Так что, думаю, порыбачу. Ловить буду на свою удочку, легенькую 3-метровую, конфисковал у детей. Очень легкая снасть на эту рыбку. Махонький поплавок из детства, перо, манюсенький грузик, крючочек, 3 номер, лидеровский. Ловил на меньший крючок, плохо держит, много срывается, поэтому как бы 3 само то, нормально. Ну, посидим, половим. Уклеечка, такая рыбка, кто знает, что такое уклейка, тот понимает это. Ах, какая прелесть, серебро. Здесь, конечно, уклейка не такая крупная, так скажем, процесс идет. Десяточек есть уже. Ну, уклейка, конечно, если на Алтае я был, там совсем другая уклейка, крупнячая, как наш мохтик северный, елец. Ну, здесь такой размер, ну, как красиво, прям ведро. Рыбалка такая махательная. Клев хороший. Ну, рыба очень чудная, очень вкусная. Не знаю, в сушеном виде это жирная. Да и вообще, как семечки. Порыбачим немножко, посмотрим, как оно пойдет. Клев-то есть. Его здесь миллионы. Махать только много сильно. Поклевывает потихоньку. Ловля на течении, конечно, даже моя маленькая эта легенькая удочка, все равно рука устает. Уже у меня мысли залезть деду на чердак и взять с лозы, с орешника, сделать такую же удочку легенькую и рыбачить на нее, потому что беспрерывно перезабросы, забросы. Это еще очень плохой клев утром. Очень много срывается. Губежка слабенькая у этой рыбки. Даже крючочек побольше поставил, все равно сходов много. Вот видите, трава в воде, поэтому вся она спокойненько идет обратно. А с маленьким крючком 90% примерно сходов, срывов. Хотя берет лучше. Такой чудный клюет, но так плохо берет, что сходы, исходы. Ну ничего, я их там выловлю потом.
Вот это прицепилась получше. А, это густерочка. Что делается? Не держится. Плохой клев, много сходов. Это закономерность. А так, конечно, очень чудная рыбка. О, какая селедочка. Это селедочка. Красотка. Уже обошел все закоулки. Вот клюет только в шумках между камнями. Но плохо, очень плохо ловится. Красопетка. Ловить приятно. Рыбеха. Хожу по всем местам уже прошел. Клев только на течении. В тихих местах вообще не клюет. Зато днем, как с пулемета. В принципе, и утром поклевок очень много, но большой процент сходов мимо. В общем, это говорит о том, что клев просто отвратительный. Так что дальше посмотрите, как днем будет ловиться. Видишь, сходит и все. Сходит и все. Вот что с ней делать? А его же тут просто кишит. Стоит сплошняком. А клевать не хотит. В камеру в эту не видно, но просто тьма рыбы. Вот так вот ловится даже за хвост. Столько ее там. А брать не хочет. Вот вам рыбалка. Интересная штука. Ну все, буду я заканчивать утреннюю рыбалку. Рыбы тьма. Клев очень слабый, отвратительный. По сравнению с днем это вообще небо и земля. Так что дальше посмотрите, как днем клюет уклеечка. А так немножко наловил. Очень много сходов. В принципе, рыбка. Мелкий махтарик наш, так скажем. Рыбка в удовольствие. Ну, днем половим, покажем. Ну все, уклейки мы наловили. Верховода местного. Сейчас я его досолю. Солю просто в кастрюле, либо в другой емкости. Пересыпаю солью, ровненько складываю. Солить буду 3 дня. Гнет ставлю небольшой, ну 3 килограмма, 3-литровую банку с консервацией. И через 3 дня буду ее вымачивать, вывешивать. Ну и дальше
покажу ее в сушеном виде, как она выглядит. Какая она вкуснятина, конечно, кто не знает, передать не смогу. Но кто захочет, тот поймает и насолит сам себе. Вот мы и вымачиваем нашу уклеечку верховода. Чудная рыбка. 3 дня она солилась. Теперь 3 часа мы ее вымачиваем, периодически меняя воду. Получится бомба. Просто объедение. Все в чудо-ящик складывается, все нанизывается на шпажки. Наша рыбка, которая отмочилась 3 часа. И в этом ящичке она будет сохнуть. День-два по погоде. Погода чудная. Ветер, солнышко, тепло. Наша рыбка вялится в чудо-ящичке. Специально для этой рыбки сделанным. День висит. Либо сегодня вечером, либо завтра утречком уже будет готово к употреблению. Вот мы по дню и приехали с моей дочкой. Она у меня удочку конфисковала, легенькую, маленькую. Мне достался дрючок потяжелее. Сейчас посмотрим, какой клев. Пока я разматывался, Ульяна уже 2 или 3 штучки, сколько она там их поймала. 2 штучки уклеечки. Посмотрим, какой клев. Немножко вам хочу дневной клев показать. Тащи что-то. Порезче надо. Вот она первая. Ух, убежавшая. Нет, не убежавшая. Ульянка ее выловила. Первую рыбку. У меня снасточка похуже, чем ее. Ох, такая красотка. Пальцы у меня все коричневые. Сегодня сынок попросил орехов молочных надолбить грецких. Ну, думаю, за неделю отмоются как-нибудь. Такое вот чудное место у нас здесь, речка Рось. Я еще помню, когда здесь не было ни одной травинки, ни одной водоросли. Было чисто, красиво, песочек, море народу отдыхающего. Сейчас все заросло. Маленькая глубина, рыбы много, но мелкая. В упадок речки приходят. Жалко, обидно. Ну что сделаешь? Никто ничего не делает, не углубляет. В общем, клев отменный. Но тяжелая у меня снасть. У Ульянки полегче, но у нее опыта поменьше. Машет, но ловит редко. А сынок там ловит лягушек для сомиков прудовых наших, домашних. Категорически удочку не берет в руки. Только в домашнем водоеме рыбачит, тренируется. Ну ничего, как-нибудь начнет. Клюет сумасшедше, но не ловится. Мимо своего места с головлями пройти никогда не могу. Мы здесь каждый день бываем. Дети ловят лягушек, ужей, купаются, загорают, а я всегда здесь пробую головля. Ну, выпускаем, потому что как бы
Бывает и неплохие попадаются. Сейчас проверим, есть там кто желающий или нет. Ловлю на вот такую зелень, которая на камнях растет на течении. Кто-то клюет, но похоже на плотву. Вот он и голавлик. Небольшой, мелкий. Видишь какой? Вот он как траву любит очень сильно. Дежурный головлишка такой небольшой. Ну, все равно отпускаю. Такой размер не интересен. Ловить интересно. Попадаются-то здесь всякие, конечно, но в данный момент здесь крупного нет. Уже я проверял. 300-400 грамм это потолок. Мелкого много. Кушает травку усердно. Попробую еще на этом месте сначала на травку, на зелень. Там всего один был голавлик желающий, больше поклевок не было. Или погода, что-то погода испортилась. Все заволокло непонятно чем. Брызгало немножко. Может, это влияет на клев. Конечно, в мое детство эта речка была просто чистейшая. Большие ямки между камнями, водоросли, деревьев. Ну, ничего не было. Были там большие деревья кое-где, специально посаженные для тенечка. А теперь везде по колено максимум. Все заросло. Речка пропадает потихоньку. Рыбы мало, рыба мелкая. Ну, как везде. Реки страдают в первую очередь. Удобрения и все остальное прочее попадает в воду. Водоросли растут. Еще и ракушка, которая завелась лет 30 назад. Дресена. Вот она. И первая уклеечка. На этом месте другом. Процесс начался, но плохо. Снасть тяжелая. Клев есть, а рыба не ловится. Тяжеловатая. Утки мне тут всю рыбу разгоняют. Негде им больше покупаться. Столько утей диких. Комфортно, еды много. Травка, ряска. Все есть, вода есть, камушки греться, чиститься есть. И никто их не обижает здесь. Во всяком случае, пока. Может, кто-то ждет, пока подрастет. Вот уклеечка. И падают и уходят туда-обратно. Что, сын, ловишь? Ну, поймал еще одну лягушку. Еще одну лягушку? Да, 3 пока и ужика. 3 ужика. Ну давай, лови, лягушек надо много. Один ужик. Сомики кушать хотят у деда в пруду. Вот для сомика я их ловлю. Ну так лови. Сомик их будет кушать? Сомик хочет кушать лягушек. Пускай. Пока я там ходил, проверял, дочка моя потихонечку Ульянка ловит. Удочка у нее козырная, легенькая. А у меня плачевно все. Да, для этой рыбки нужна снасточка очень легкая. Ведь сходов очень много. Рыбачка Соня. Не так-то просто маленькую рыбку поймать в воде руками. Вот столько ее там, что она так вот цепляется тоже. Ее там кишит.
кишит. Берет плохо. Когда солнышко, ее там миллионы или миллиарды, я не знаю, сколько ее там. Просто все серое от рыбы. Ты леску укоротила? Нет. Нет? Удобно? Вот ловит, а я машу большую часть времени. Для такой рыбки надо легчайшую снасточку. Вот, поклевки есть, а поплавок тяжелый. Заключительного этапа поклевки нет. Утопить не может, колется об крючок. Селедочка маленькая. Маленькая селедочка. Уклеечка. Смотри, что делает. А я только махаю, машу удочкой. Поклевок миллион, а результат плачевный. И удочку она мне не отдает легенькую, не забрать никак. Ты какой маленький. Да? Тоже брать? Конь. Ну, этого можешь выпустить. Чуть-чуть не до стандарта. Это прям маленькая. Меньше таких. Манюська, выпускай. Лягушачий концерт. На дождь, наверное. Скорее всего. О, как приятно квакают. А клев слабенький. Все, уважаемые коллеги, рыбаки и любители моего канала. Рыбалку по уклейке будем заканчивать. Пошел дождь. В общем, дневная рыбалка у нас не удалась. Поклевки есть, а результат очень плачевный. Так скажем, дочка больше поймала, чем я. Но природа отличная, погода отличная. В общем, результат еще в конце вы увидите, что с этой рыбки получается. Какая обалденная вяленая уклеечка. Ну все, друзья, наш чудо-ящик и отличная погода. Жаркая, солнечная. Сделали всю работу. Наша уклейка поспела. Пока спела, немножко, конечно, усохла. В прямом и переносном смысле слова. Но получилась такая вот замечательная, чудная рыбка. Рекомендую. Пусть она не крупная, мелкая, но есть практически во всех южных водоемах. И по вкусовым качествам, мне кажется, так скажем, на одном из первых мест, как и наш мохтик северный, елец. Так что рекомендую, ловите, вяльте. Рыба просто бомба, красота. Сейчас ее сниму, упакую в пакет и положу в морозильник. А там уже кто с чем, кто с пивасиком, а кто просто так. Всем до новых встреч. Смотрите видео, комментируйте, подписывайтесь, рыбачьте.